в эту сторону. Смотри. Вот. Чего она? С горки катается. Она нас, наверное, это дразнит. Балует. Интересно, в какой стороне она сейчас едет? Ту. Нет. Она вообще не едется что-то вот. Стрел. Здрава. О, что там получалось? Мы поедем, мы помчимся на крышечку на трамвае. Клювом. Не может захватить. Хочет еще дальше. Дребедя, ворона такая. Вот это Петя понимает, что кота не ворона. Не может Где никак ты ее уложить. вообще видишь, эту ворону? Вижу. Она ездить будет, а? Не знаю. Вот ей надоело. Может, тоже не постала сказать. А, она... Да. Улетела.